Псалом 11, начальнику хора на восьмиструнном, псалом Давида. «Спаси, Господи, ибо не стало праведного, ибо нет верных между сынами человеческими. Ложь, — говорит каждый своему ближнему, — уста льстивые, — говорят от сердца притворного. Истребит Господь все уста льстивые, язык велеречивый. Тех, которые говорят, языком нашим пересилим. Уста наши с нами, кто нам, Господин? Ради страдания нищих и воздыхания бедных ныне восстану, — говорит Господь. Поставлю в безопасности того, кого хотят уловить. Слова Господни — слова чистые, серебро, очищенное от земли в горниле, семь раз переплавленное. Ты, Господи, сохранишь их, соблюдешь от рода сего вовек. Повсюду ходят нечестивые, когда ничтожные из сынов человеческих возвысились».